Тема города. Нельзя думать о городе как о архитектуре, даже такой прекрасной, как Петербург и город. Это прежде всего люди, живущие в нем. Это память о близких людях, тех, которых, может быть, уже нет, что с нами рядом. Это детство, которое прошло и в этом городе, и во всех других городах. И следующий блок у нас будет вот такой лирический. Арсен Костанян, теперь Дудук. Есть в городе одно окно, обычное снаружи, но в нем время переплетено и памятью застеклено. Все время разное оно, готово показать кино. В нем пленка движется назад, туда, где город Ленинград. Смотрю в него, мне 8 лет, летит вперед велосипед. А вот уже и я лечу, а вот везут меня к врачу. Идет домой из школы дочь, коса, как у меня, точь в точь. Глаза поднимет на окно, там ждут ее уже давно. Как холодил лоб стекло, и сколько сказок утекло. Но все записано окном, учеба, свадьба, роддом. С флёрской будкой может стать. И липы мне начнут шептать слова, которым суждено сложиться в стих мое окно. В этом старом дворе каждый куст мне знаком. До сих пор помню я, как скрипели качели, и неслась детвора по траве кувырком, а еще небеса нам навстречу летели. Так же крошка батон на прокорм голубя, три бабули-подружки, а лица другие. Позабыть не забуду, отдать не отдам этих писем из детства, конверты другие. В середине двора мы играли в футбол и вопили от счастья, довольный голом, как влюбила я Петьке шикарнейший гол. Он погибнет потом где-то рядом с Кабулом. Все пытаюсь удрать от себя на утек, но детство за мной я пока обгоняю. Так в припрыжку бежит, поправляя носок, с фиолетовым бантом девчонка смешная. А из форточки крик слышу: «Оля, домой!» И привычно глаза поднимаю на окна. Вслед за мной стула мужчина хромой тихо скажет: «Привет!» Дождь размазан по стеклам, пригляжусь, загорев, не узнаю сперва. Сколько ж лет пронеслось, и не вспомню, сколько. Он у школы на клумбе ромашки мне рвал, а теперь весь седой одноклассник мой, Колька. Мы трамвая с тобой ожидаем вдвоем, мы поедем туда, где искрящийся Невский. Дождь, ветер треплет зонты, в перекличку с дождем двор ляжется спать. Под окнами в школьном дворе, от шумных вдали перекрестков, в далеком моем сентябре старались, пыхтя первоклашки, и корни, присыпав землей, водой поливали из чашки. У каждого саженец свой. Давно я закончила школу, с тех пор много минуло лет, дочь выше меня на голову, и мамы живых уже нет. Сейчас я и вспомню едва ли фамилии первого Б. Мы с мамой березку сажали на зло непутевой судьбе. Высокими стали деревья, белые и равны, как столбы. А с правого краешка третья зигзагом встает на дыбы. Я здесь появляюсь нечасто, но сразу ее узнаю, мое узловатое счастье. Неровная юность мою, природную силу согнута, а жизнь не так изогнет березка.
На улице огнево, березовых крыльев расцвет. Прабабушку мою звали Олюшкой, Ольгой бабушку, да Лялькой меня. Петербург весной всегда пахнет корешкой, каждый встречный мне будто родня. Тополиной клейковиной прилипчиво пахнет детство, путь из школы домой. На линялом платье коричневом воротник отложной кружевной. Пахнут годы пожелтевшими книгами, склянкой некогда любимых дубов. Лица бабушек кажутся ликами из далеких несбывшихся. Памяти матери. Я ушла, а никто не заметил. Я ушла навсегда, насовсем. Мир, что был так пронзительно светел, осыпается пеплом с колен. Вот и все. Ни конца и ни края. Облака все плывут и плывут. От забора на локтях ссадины, говорили, что со мной сладу нет. И судачат во дворе сплетницы, с мамкой только через год встретиться. А у бабушки вчера пенсия, жить на 42 рубля вместе нам. Помню зимнее пальто красное, собирали помощь мне классную. Помню, девочка одна ляпнула, вечно нищим нам. Все бесплатное. Рассердилась на нее крепкая, а материя трещит крепкая. Полетели лоскутки красные из окна на белый снег. Классные. Не хотелось вспоминать прошлое. Угол крашеный пол горошин. Я стояла на них коленями. Я училась. Конечно, жизнь меняется, память остается. Все самое лучшее мы оставляем в своем сердце. О плохом лучше забывать, да? Как-то вот. Ну, а чтобы сохранить себя, сохранить трезвый ум и яркий взгляд на жизнь, очень хорошо помогает чувство юмора. Без этого никак не обойтись в нашей сложной жизни. И я думаю, что умение видеть какие-то смешные стороны жизни даже в обыденных житейских ситуациях – это очень здорово. Я вам всем рекомендую этим пользоваться замечательным способом. Вот. И поэтому сейчас прозвучит такой блок шуточных стихотворений на разные